Громко! Громче! Не слышно ничего! Почти память погиб, нужно молчать. Давайте с этого. Мартьюра. Сделайте его громче в микрофон. Чтобы люди здесь уже не уходят, придется этот разговор, который прослазу. Следите, Все были свидетелями тех событий, которые происходили в нашем городе на протяжении последней недели. Я вот вчера внутрился начитаться форумы Неподзерского. Прикол несколько форумов. Ну, откровенно говоря, сделал для себя много выводов и много для себя интересного оттуда Не буду долго э, вдаваться в подробности, что происходит. Могу лишь предупредить тех, кто в этой мутной воде пытается играть какие-то игры. Завоевывать мэр, заводить своих людей, строить какие-то планы, потом говорить привет что они успешные бизнесмены и хотят стать мэром. Значит, я вам хочу сказать, ни один успешный бизнесмен не захочет быть мэром этого города точно. Это Теперь по-голосу. Ну, я вас очень прошу. Все понимают, что мы обращаемся. Ну, не надо уважать, потому что это там, во-первых, не красиво, не никогда а во-вторых, может иметь какие-то последствия. Я их никому не желаю. Давайте все Давайте все соберемся с мыслью. Если есть какие-то предложения, то их надо формировать правильно, программно, чтобы их все понимали. Если мы что-то меняем, то что меняем и куда идем. И самое главное, что я хотел бы сейчас сказать. Я негативно отношусь к тем депутатам, которые сегодня не пришли. Как веревочки не весят, они будут. От того, что мы сегодня не проведем сессию до следующей, никто ни о чем не договорится, это уже понятно. Уважаемые коллеги, те, кто от, от здесь отсутствует, ну, наверняка им передадут мои слова, потому что людей в зале довольно-таки много. Не надо это оттягивать, надо собираться и принимать какие-то решения. Потому что нам в этом городе жить. И как бы это ни было, проблемы городские, ямы, неубранный снег,

Ну, подожди, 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 товарищи каждый из вас и представители правого сектора, представители возможно свободы, возможно народной самообороны хотят подойти и сказать, микрофон свободный, поэтому давайте станем как нормальные в очередь и каждый подойдет и скажет, и пожалуйста не более одной минуты.

Про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що зараз дуже багато мешканців міста є бита. Дивіться, у нас місце, разні політичні сили, разні погляди. Але ж сталися нещодавно такі там у майже вівторок, по 20 минуті була кинута бутилка, так званий коктейль Молота, у 13-ку -ту школу. Потім тут були такі події в парку, хтось перекидував через забор. Якщо всі знають, що коли це в місті, у мене є таке питання, то хто ж це зробив? Я не вважаю, що якась позитична світло має таке прагнення, щоб в місті було безладдя. Тому що все нікому, не знайте людей. Але там я не питає, ніхто на себе не буде відповідати. Якщо у вас почалися в місті такі хуліганські дії. Я вважаю за те, що всі присутні сили дали цьому ціну. Тому якщо їх на таке безладке, ви знаєте, було багато прикладів таких, коли громили трамваї, люди їдуть на роботу, поза роботу, времіться метного заводи, розбивають слоб, трамваї я На всі церемонії це будуть вашій культурні. Але я хочу, щоб ми всі з вами розуміли, сміли дуже, що ми за те, щоб... Сказал, что немало чего.